Джентльмены и леди, приветствуем вас! Вы на оружейном квартале. Меня по-прежнему зовут Евгений, а сегодня у нас оружейный обзор. И сегодня у нас в импровизированной студии очередная версия бессменного классического детища Юджина Стоуна – карабин системы AR. Вы спросите, сколько уже можно переделывать, усовершенствовать эту базу, оставьте ее в покое. А я вам скажу, я вам ничего не скажу, я вам покажу лучше. И вот она. Если вы не читали описание к этому ролику, то готов поспорить, что чисто внешне вы не определили происхождение этого карабина, поэтому еще немного информации. Это оружие – итог кропотливой работы бывшего инженера аэрокосмической отрасли Фрэнка де Сома. А прилагательные, которые вы можете встретить практически в любом описании к этим карабинам в интернете, например, всегда вертятся вокруг одного списка. Очень точное, надежное, всеядное, неубиваемое, идеальное, неординарное, просто произведение искусства родом из Аризоны от американской компании Patriot Ordnance Factory, или сокращенно POF USA, стоимостью. А кстати, про стоимость. Пофантазируем, что могли бы мы купить в нашем магазине на эту цену. Берем другую аэрку. Можно взять даже бюджетную высокоточку. По классике и по перышку можно пострелять с гладкоствольной двухстволочки. А можно еще и полуавтоматик универсальный 12 калибра. Ну и что, мы же патриоты, возьмем и тигра тоже пригодится. И если вам оружия уже хватит, то можно взять настоящий Сваровский. На это еще тоже денежки хватит. Еще останется на пацанский травмат. Всякие бывают ситуации. И останутся еще денежки для того, чтобы с пацанами как бы все это отметить. А как по-другому? Вот такой вот ассортимент можно набрать на стоимость POF USA. Кстати, я тут подумал, это же получается, можно, в принципе-то, неплохой дом купить за городом с участком. А теперь, не откладывая в дальний ящик, давайте просто разберем эту винтовку и посмотрим, чем же они все-таки там так сильно гордятся. Кстати, про американскую винтовку. Я в интернете видел, что оригинальные карабины имеют очень интересную фишечку. Давайте посмотрим, насколько эти карабины сохранили патриотичность, попав в Россию. Ну и не нужно. Ну и очень-то мне нужно. Подумаешь. Продолжаем. Первое, что бросается в глаза, это вот такой необычный газовый узел. Но необычно он только на первый взгляд. Мы в России привыкли видеть вот такую систему на базе Direct Pitchment, на базе отвода газов в непосредственно ствольную коробку. Что происходит? Газ по стволу идет, поднимается в этом узле наверх, и вот по такой длинной кривой трубочке попадает в ствольную коробку и непосредственно попадает в затворную раму и как бы сдувает ее. Вот так работает эта система. Почему POF USA использовали другую, альтернативную? Ну, давайте вспомним, что основатель этой компании и, собственно, автор данного карабина изначально преследовал очень простую цель – надежность. Это очень надежно. Это система на основе короткого хода поршня и толкателя. Газ по стволу идет до этого узла, поднимается наверх, но дальше никуда не уходит. Здесь находится маленький бочонок, поршень. Он непосредственно ударяет по стальному стержню. Это не полая трубка, это стержень. И тот просто с удара откидывает назад затворную раму. Сюда газ не поступает. Разбирается все одним пальцем для регулировки, для чистки, для обслуживания. Сейчас, раз, два, три. Что мы имеем? Вот такой бочонок, вот поршень, о котором я говорил. Газовый регулятор и вот такой штырь. Стальной металлический прут. Газовый регулятор имеет 5 положений. Первое, он может полностью перекрыть газ, который из ствола только наружу пойдет, не пойдет в систему. И 4 регулировки для разного типа пуль, разный вес. Можете использовать банку, ДТК, сапсоники и так далее. Достаточно гармоничная настройка под ваши задачи. При изменении газовой системы невозможно обойтись без изменений и в затворной раме. Они небольшие, но тем не менее. Давайте посмотрим. Вот так она выглядит. Для сравнения сейчас достану классическую затворную раму и посмотрим.
Итак, вот две рамы. Классическая Direct Pitchment с газовым ключом, собственно, через который входят газы в затворную раму. И система с коротким ходом поршня и толкателем. То есть разница между ними, но не обращаем внимания, это 308 калибр, это 223. То есть помимо размеров разница не очевидна. То есть видим ключ газовый здесь отсутствует полностью. За счет этого получается, что вся затворная рама целиком сделана из одного куска. Затворные рамы POF USA имеют никелевое покрытие. Что это значит? Оно очень гладкое, то есть к нему практически ничего не пристает. Чтобы его обслуживать, достаточно тряпкой протереть. Оно абсолютно термически стойкое, то есть оно никак не влияет на перегревы, которые создаются при стрельбе, и не меняет никак геометрию. То есть очень надежный узел. Давайте его откроем. Что у нас есть внутри? То есть если затворная рама имеет никелевое покрытие, то сам затвор, ударник и экстрактор имеют хромированное покрытие, что также защищает его от коррозии и всяких воздействий. Внутри мы тоже практически не видим никакого изменения относительно классического болта. Вот, давайте тоже его вскроем для наглядности. Разницы практически никакой. Опять же говорим, что калибр не учитываем. Вот. Но что первое бросается в глаза? Кампин. Это классический прямоугольный, вот с шапкой, такой вот прямоугольной шапочкой, одна деталь. И патентованный кампин от POF USA. Сейчас я отдельно про него расскажу. На самом затворе нет уплотнительных колец. То есть если здесь мы видим уплотнительные колечки, которые надо смазывать иногда маслом, чтобы они не пропускали газ. Здесь этого не требуется. Мы видим, что здесь уплотнительных колец нет, потому что никакого газа до него не доходит. Кампин или копирный штифт, который в классической DI-системе Direct Pitchment имеет вот такую форму, как мы уже сказали. То есть прямоугольная шляпка – это одна цельная деталь. Казалось бы, какая разница? Вот. Зачем POF USA заморочились и сделали вот такую роликовую систему, на которой, собственно говоря, этот копирный штифт катается просто как на велосипеде. Внутри апера есть специальная выемка, и здесь тоже она есть, в которой эти копирные штифты поворачиваются. То есть, когда система смыкается, размыкается, они там ходят. Вот. Я посмотрел свою AR-систему, думаю, ну ладно, что там, придумывают уже, высасывают из пальца свои привилегии. Нет, сейчас я вам покажу крупным планом. То есть, я посмотрел, вот у меня эта выемка, где он ходит, и у меня уже есть забой. Сейчас я вам крупным планом его покажу. Вот он виден, вот эта выемка и вот этот забой. Соответственно, дальше, когда система начнет расшатываться, ресурсный ресурс возьмет свое, этот забой все будет больше и больше. И, соответственно, рано или поздно там что-нибудь застрянет, отломается. Ну, в общем, это не дело. У POF USA, соответственно, тоже есть выемка, но там он катается. Он катается, и никаких трений, никаких углов там нету. А что, так можно было, что ли? Продолжаем исследовать сантиметры этого карабина. И следующей остановкой является узел, которым они по праву гордятся. Это система экстракции гильзы. Система называется E2 или E квадрат. Что она собой представляет? Сейчас я возьму патрон и покажу. Итак, вот патрон 308 калибра. Наше внимание сосредотачивается на шейке. Вам видно? Немного увеличим. Вот так видно? Это шейка гильзы и, собственно говоря, пуля. Для того, чтобы понять, что же POF USA придумали, тут либо пилить, либо посмотрим все на макетах. Итак, вот макет патронника. То есть туда ствол. Здесь ложится дульце гильзы. Вот так оно ложится. Что происходит при выстреле? Пуля, она покидает канал, собственно, гильзы и уходит по каналу ствола дальше, заниматься своими делами. Что происходит с гильзой, в том числе и с дульцем? Оно расширяется. Вот это вот горлышко гильзы, оно расширяется и становится в клин с металлом патроника. Иногда оно так становится в клин, что, собственно, и возникают невыбросы, разрывы гильзы и так далее, и так далее. То есть это достаточно распространенная проблема, особенно если патроны каким-то образом еще обезжирены, либо имеют не очень ровную поверхность, допустим, старые там или еще какие-то. Что
собственно говоря, придумала компания POF USA. Вот смотрите, наглядно просто показываю. Они взяли и выпилили в патронике этот вырез. Он имеет треугольное сечение, которое подныривает под дульцы гильзы. Поняли, что происходит? Вот это поворот! То есть после выстрела пуля уходит дальше, газы, которые за ней идут, они подныривают под гильзы, под шейку гильзы. Вот сюда, видите? Вот этих канавок 4 штуки, то есть снизу, сверху и с боков. Они буквально ее подминают, то есть они подлазят под нее и снимают ее с посадочного места. После этого экстракция происходит как по маслу. 18,5 дюймов нехромированной хроммолибденовой стали с 10-м твистом. Ствол матчевый. Давайте я сейчас замерю внешний диаметр. Так, от ствольной коробки до газового блока 24 миллиметра. И от газового блока до дульного среза 18,8. То есть очень толстый ствол. Этот твист позволяет запускать даже самые тяжелые пули, то есть стрелять будет в принципе идеально, ну, по техническим данным. Сам ствол к ствольной коробке крепится за счет вот такого рифленого алюминиевого болта. Я вам сейчас его поближе покажу. Зачем эти долы? Теплообмен. То есть прямо под ним находится патроник, и в системе с тем, что газы не попадают в ствольную коробку и в затворную раму, то есть идеально просто терморегуляция идет. То есть здесь практически ничего не греется, ну только из-за трущихся деталей. За счет этого же болта компания POF USA добилась, что ствол абсолютно вывешен. То есть он никак не соприкасается с цевьем, когда оно одевается на нем. Как я и сказал, ствол не хромированный, но, конечно же, производитель предусмотрел этот момент и не мог оставить ствол незащищенный. Финальная термообработка проходит в нитридной ванне, что придает ему гораздо большую жесткость, защиту от износа, защиту от коррозии. И при этом методе термообработки, в отличие от того же хрома, который может изменить внутреннюю геометрию ствола, нитридная ванна не меняет ничего. То есть внутренняя геометрия вообще не меняется. То есть как ствол сделали, как нарезы прорезали, так все и сохраняется в целостности и в идеальном состоянии. Это, собственно говоря, к вопросу о кучности. Сразу из коробки ствол снабжен трехкамерным дульным тормозом-компенсатором. Достаточно эффективная вещь. Сейчас я его вам поближе покажу. Вот такая штука. Здесь резьба классическая для 308 калибра, 8,24. Можете посадить сюда все, что угодно. Шайб нет. Чтобы вы позиционировать могли ваш ДТК под угол, который вам нужен, здесь обычная классическая контргайка. Более чем достаточно для своей цели. А теперь переходим практически к созвездию интересных технических решений. Перед нами ловер. Первое, что бросается в глаза, это органы управления. Если вы левша или перекладываетесь с правого плеча влево, вы не находили на левой стороне некоторых рычагов, которые вам необходимы для правильного оперирования. То есть, как это решалось с помощью тюнинга? То есть, что-то допиливали, докупали, доставляли и так далее. POF USA решил этот вопрос, в принципе, из коробки. Все продублировано. То есть, снятие затворной задержки, выброс магазина и селектор переключения режимов огня. Просто раз и навсегда, не надо больше об этом думать. Шахта магазина. Сразу из коробки расширенная горловина. То есть очень удобно. Практически под любым углом, как бы вы ни заводили, у вас магазин направляется и встает идеально ровненько. Идем дальше и находим еще одно решение очень очевидной и, собственно, распространенной проблемы. Если у вас есть АР-ка, либо вы имели плотно с ней отношения, вы знаете, что между апером и ловером, а иногда даже сразу после покупки, существует вот такое вот дребезжание, то есть люфт. И, в принципе, это ни на что сильно не влияет, кроме психики. Вот, она немного расшатается, а расшатанная психика может уже повлиять на что угодно. Что делать? В принципе, вариантов много, но POF USA закрыл и этот вопрос прямо из коробки. Здесь у него в задней части ловера находятся два силиконовых винта, ну или пластиковых. Вот, то есть вы их поднимаете, опускаете и создаете определенный натяг между апером и ловером. То есть он будет садиться уже немного как бы туже, но не так сильно, чтобы вы не смогли этого сделать. Все, закрываете пины, никакого шата, никаких звуков и абсолютно спокойно, не расшатанная психика. Все, уже подумали. Многие из вас уже, конечно, заметили очень необычный спусковой крючок вот такой формы. То есть каких только нету в отдельной продаже, но чтобы изначально как бы карабин комплектовался каким-то таким хитро сделанным, я, честно говоря, не видел. Для чего? Для чего такая форма?
Профессиональные стрелки, либо люди, которые очень увлечены, я думаю, понимают, да, то есть как правильно стрелять, какой частью пальца, то есть вот этой вот подушечкой, вот этой фалангой. Вот. Этот спусковой крючок исключает любые варианты постановки пальца неправильно, то есть вы сможете его взять только этой правильной фалангой. Вы не сможете просунуть дальше, либо недопоставить. То есть, как бы вы ни старались, вам придется стрелять правильно. Это именно уникальное, собственно говоря, инженерное решение, чтобы исключить вашу ошибку, даже когда вы о ней еще и не думаете. Для закрепления ударно-спускового механизма используются вот такие несъемные пины. Это дает еще плюс несколько очков к надежности механизма. Вы спросите, а что не так с обычными пинами? То есть они же вообще, в принципе, не должны вылетать. Да, вот такие, например, вот на обычной эрке. Вот такие пины. Вот. То есть что прямо они вылетят, это вряд ли. Но бывали случаи, и у меня чуть ли уже на соревнованиях такое не случилось, я не заметил. То есть при стрельбе они же гуляют, то есть они проворачиваются там, они не имеют никакой жесткой как бы посадки, прям подпружинен. То есть если я сейчас возьму гвоздь и ткну, как бы он провалится. А если он провалится, перекосит, собственно говоря, и весь механизм, и у меня все это дело заклинит. Здесь это абсолютно исключено, причем наглухо. И раз мы заговорили про УСМ, здесь стоит крутой моноблочный. Я его доставать не буду, то есть вот так вот он выглядит вживую, и, собственно, вот так вот он выглядит на картинке. Я думаю, что что-то подобное вы уже видели у других производителей. Очень прикольный, очень плавный, то есть у него усилие спуска примерно 2 килограмма. Он одностейджевый. Что это значит? То есть у него нет выборки, которую надо сделать, прежде чем уже сработает курок. То есть вот. Я вот так сделаю, чтобы он холостую не бил. То есть мы тянем, сработало. Вы, наверное, уже заметили, что спусковая скоба, кстати, она является одной частью вместе с ловером, то есть из одного куска алюминия сделана, имеет очень необычную форму. Вот такую вот каплевидную, вытянутую к низу. Сейчас я вам поближе покажу. Вот. И я думаю, что вы догадались, для чего это сделано. Если нет, то сейчас я вам продемонстрирую. Если на улице зима, или вы котик морской, у вас супертактические перчатки, в которых руки становятся немного толще. Вот смотрите, какой палец у меня прямо такой чудесный. И не у всех систем AR как бы есть место дополнительное, чтобы туда такой палец залез, и я чувствовал себя спокойно. Здесь вообще никаких проблем. То есть даже в таких охотничьих здоровых перчатках я спокойно нахожу спусковой крючок и могу спокойно как бы с ним работать, абсолютно не переживая, что я сейчас дерну или не почувствую. То есть расширили для перчаток. Продолжается экскурсия по приятным мелочам. Смотрите, на шахте магазина приемника есть какие-то непонятные выступы. Вот эти вот. Для чего они нужны? Время пошло. Да, кто не догадался. Есть положение стрельбы. Пока вы, собственно говоря, не готовы стрелять, не видите цель, вот, у вас где-то палец должен находиться. Зачем ему находиться где-то, если есть специальное место? Это специально сделали посадку для вашего пальчика красиво. То есть, если вы правша или если вы левша. Понимаете, да? Уровень заботы. Даже о вашем пальце подумали, чтобы вы его не городили, куда его засунуть. То есть, вот специально выемка. Рядом со спусковым крючком, вот сейчас я поближе вам покажу, есть очень интересный рычаг. Когда я его нажимаю, у нас работает один рычажок. Если вы знаете, что это за рычажок, вы, наверное, сможете догадаться, на что влияет вот эта вот кнопочка маленькая. Вон она что делает. Сейчас я вам продемонстрирую. Собирать цевьё обратно не буду, в принципе, этого будет достаточно. То есть, что нам надо сделать, допустим, на обычном карабине AR-системы, чтобы поставить затвор, да, на затворную задержку. То есть вот затвор, спуск затворной задержки. То есть если вы нажимаете на него сверху, то вы спускаете. А вот снизу есть маленький вот такой вот маленький ответная часть, маленький крючочек. Вот. И для того, чтобы поставить на затворную задержку, вам надо, собственно, продемонстрировать небывалую как бы расторопность. То есть вам надо отвести затвор назад, но при этом каким-то образом вам надо убрать руку и вот сюда нажать. Соответственно, у вас винтовка держится только на ручке, получается.
То есть вот вы перекидываете руку, нажимаете эту маленький крючок, все. То есть ручка взвода у вас свободна, у вас на затворной задержке. Не очень удобно, особенно на соревнованиях, то есть когда вы стоите на изготовке, вот этим вот всем заниматься не очень удобно. Что здесь? То есть вот эта кнопка под большим пальцем, небольшим, вернее, указательным пальцем, который у вас обрабатывает спуск, это постановка на затворную задержку. То есть вы свободно держите, как обычно, то есть рукой взводите ручку, нажимаете кнопочку, все. То есть это кнопка постановки на затворную задержку, чтобы вообще вас ничего не отвлекало. По-моему, гениально. И последнее, что касается внутрянки, это буфер для затворной рамы. То есть, в принципе, ничего необычного там нету. То есть, если кто бы мог подумать, как бы, что какой-нибудь сален стоит, нет. То есть, это обычный штатный, ну и обычная пружина. То есть, здесь каких-то чудес нету, просто сделали надежную и проверенную уже схему. Сейчас собираем карабин обратно, и параллельно я вам буду рассказывать про обвес, про приклад, про ручку и про цевьё. Итак, цевьё. Очень продуманное изделие, ну, собственно, как и вся винтовка. Очень легкая, очень надежно, сделана из цельного куска алюминия, то есть тут никаких сварных швов, никаких болтов, ничего нету. То есть она удлинена в сторону ресивера, то есть видите, здесь планка, прямо на ствольной коробке идет. Немного сверху, немного снизу, больше ничего нету. То есть и перфорация идет по всей поверхности. Перфорация сделана, в принципе, для того, чтобы оно было легкое и хороший теплообмен был. Вот. Если вы захотите установить дополнительные планки, то к вашим услугам посадки M-Lock. То есть с боков, снизу и сверху вы также можете купить недостающую, грубо говоря, планку, и у вас будет просто взлетная полоса для установки вообще чего угодно. И с предобъективными насадками, вот, и тепловизоры, ночники, собственно, все вопросы будут закрыты. Для чего инженеры Pop USA сделали такое решение? То есть планка идет здесь, она заканчивается и в конце опять продолжается. Можно подумать, что для более удобного спортивного хвата. Но даже с моей большой рукой, как бы, у меня пальцы в принципе не сходятся. Не надо забывать, что это 308 калибр, и цевьё в принципе достаточно объемно. Но тем не менее, для чего? То есть для того, чтобы вы не переплачивали, тоже вряд ли. То есть было бы достаточно удобно. Сейчас я вам продемонстрирую инженерную мысль этих людей. Смотрите, то есть у нас есть правило, что оптика должна ставиться максимально близко к каналу ствола. То есть на максимально низкие кольца, вот загонник, да, то есть мы можем поставить, например, вот так, чтобы у нас окуляр нормально сидел. И примерно можете представить себе колечки, которые вы здесь подберете. Вот. Нормально, классно, то есть вопросов никаких нет. Но при этом мы ограничены в объективе. То есть здесь объектив чуть ли не ложится уже, собственно говоря, на планку. И ни о каком увеличении объектива мы уже не можем здесь подумать. Либо нам надо будет покупать высокие кольца, чтобы использовать большой объектив. То есть нам надо будет уже здесь приподнимать. Ну вот пример. Если бы у нас здесь была цельная планка, то какие бы нам здесь надо было кольца, чтобы объектив не лег сюда? То есть уже надо будет поднимать. А это противоречит нашему первому, скажем так, правилу максимально прижиматься к каналу ствола. И что у нас получается? Мы можем сделать вот так. Раз. И использовать те же самые колечки, что и для загонника. При этом объектив у нас будет увеличенный. То есть так у нас планка ложится, и нам придется ее... вот так у нас объектив ложится, и нам придется поднимать за счет колец. А вот так мы можем использовать те же самые кольца, что и для загонника. Но при этом мы имеем возможность использовать уже большой объектив. Сейчас будем сажать цевьё назад, и вы увидите, насколько прочно, насколько просто цевьё с апером становится единой частью. Смотрите, на спинке ствольной коробки есть вот такая призма. А, собственно говоря, в ответной части есть такая же призма на цевье. И они просто друг на друга наезжают. То есть уже без винтов они не имеют никакого шата. То есть после того, как я закручу винтики, эта конструкция станет просто железобетонной. Просто цельный гранит. Сразу в комплекте на цевье идут вот такие вот QD розетки.
для того, чтобы вы могли использовать быстросъемные антапки для ремней. Все. Цельный кусок, гранит, монолит, скала. Никакая температура, никакие падения, никакие катаклизмы теперь не изменят вашего СТП. По крайней мере, это не произойдет по вине планки, что она где-то разболталась. То есть это теперь цельная часть сапера. Что касается оставшегося обвеса, то PAF USA решили не заморачиваться, ничего своего не придумывать, а просто довериться уже десятилетиями проверенным изделиям. Вот. Такие как магазин, тот же самый Magpul, то есть рукоять полимерная, пластиковая, тоже Magpul CTR. Интересное, кстати, цевье. То есть оно не классической регулировки, как мы все привыкли видеть, вот такая вот на трубке, вот, а регулировка идет здесь за счет щеки, которую можно поднимать, опускать. То есть вот она спокойно под уровень вашего прицела поднимаете. Вот, и тыльник, то есть он регулируется. Я такие видел у снайперов. То есть марксмановская тема очень распространена. Он очень легкий, надежный, прочный. Вот, и выполняет все свои функции на 5 с плюсом. Вот, собственно, и подходит к концу наш обзор. В этот раз описательный. Пару слов о комплектации. То есть, что может быть в комплекте у винтовки практически за 800 тысяч рублей. Вот такой нехитрый кофр. В принципе, он не очень жесткий, но для транспортировки, видимо, достаточно. То есть, обычный поролон, паспорт, протокол отстрела, флажок, магазин и все. И ваше безграничное удовольствие от обладания этим карабином. И в одной из следующих передач, я думаю, уже мы сделаем следующий шаг, просто поедем на полигон и постреляем. Теоретически вы можете посмотреть данный отчет на сайте PAF USA оригинальном. Там рассказано и про субминутную кучность, как они этого добивались, там какими патронами. То есть это все в принципе есть, интересно, но мне гораздо будет интереснее показать это вам на реалиях. То есть возьмем просто наши полигоны, наши патроны и попробуем это все дело протестить, проверить и вам показать. Что касается цены, то есть основной вопрос этого обзора, чего так дорого? То есть я вам показал все технические его данные, которые в нем есть, практически ничего не утаил, по крайней мере то, что я сам увидел. И единственное, что я вам могу сказать, это уже вам решать, покупать, не покупать, дорого это, недорого, достойно этой цены или недостойно этой цены, но резервы уже начались. Так что если вдруг вам это интересно, то вы можете еще успеть. Все, спасибо вам огромное, что вы смотрели, были с нами. Это был оружейный обзор оружейного квартала. Всем пока!